Уважаемые коллеги, чем больше нас убеждают, что все хорошо, и запрет зданий и имущества на приватизацию медицинских организаций, учреждений не нужен, тем меньше веришь. Для чего закрыли 7 роддомов? По факту у меня были данные о большем количестве, до 12. Почему стоят разгромленные здания родильных домов? Вот кому они предназначены? Почему 10-й роддом в Зюзино закрыт по смешному основанию после 4 лет ремонта? Год простоял пустой, теперь его громят до основания, юридически передают от одного медицинского учреждения другому, а то другое передает третьему, и в итоге все забирает комплекс Проценко в коммунарке. Это что, пытаются замести следы и не выйдет? И мне почему-то никто не ответил на 10 моих запросов. Куда делось новейшее оборудование, которое получил перед тем, как закрыться 10-й роддом? Новейшее, блестящее, детско-операционное и прочее. Это что, военная тайна? Есть что скрывать? Я так думаю, что если наметили украсть у народа подаренный детям войны роддом, просто боятся сделать это напрямую. Как можно, имея совесть, не поддержать, пусть даже еще не до конца совершенный, не до конца доработанный законопроект коллеги Круглова? Надо всем просто помочь ему доработать и дотянуть, потому что, уверена совершенно, это то, что нужно сейчас Москве, москвичам, тем более в ситуации, когда дооптимизированное по самое не хочу московское здравоохранение с трудом справилось с вызовом пандемии, и только потому, что был наложен мораторий на прием больных по другим основаниям. Люди терпели. Это и онкология, и диабет, и кардиология, и прочее, прочее, понимая, что все силы московского здравоохранения направлены на борьбу с пандемией. Но так не может быть вечно. Люди у нас, конечно, терпеливые, но нельзя это эксплуатировать значительное время. Я предлагаю поддержать предложение коллеги Круглова и вбить себе в голову и понять одно, что запрет на любое перепрофилирование, тем более на приватизацию материальных ценностей, объектов московского здравоохранения, это вопрос вопросов сейчас. Нам будут благодарны москвичи, они этого от нас ждут. Спасибо.